Иногда один удар может изменить все. Один прыжок, одно решение, и ты становишься легендой. Это не просто голы. Это именно те моменты, где игрок своими действиями высекает свое имя в головах фанатов. Ну и, разумеется, в зале славы. Сегодня мы вспомним одни из немногих таких выдающихся голов. Открывает нашу подборку матч Реал Мадрид-Манчестер Юнайтед. 1/8 финала Лиги Чемпионов УЕФА. Роналду выходит против своей прошлой команды. 30-я минута игры. Подача в штрафную зону МЮ. Криш выпрыгивает, и контакт его головы с мячом происходит на рекордном уровне. 2 метра 93 сантиметра. Это не просто прыжок, это вызов самой физике. Да, может так не кажется на самой трансляции, но проверенные источники подтверждают данную цифру. Для примера его второго по высоте прыжка в 2 метра 56 сантиметров предлагаем посмотреть на запись трансляции, когда Криш играл за Ювентус. Он не просто прыгает высоко, он зависает в воздухе на 1,5 секунды. Его колено оказывается на одном уровне с соперником. Согласитесь, красота и прорыв пределов человеческих возможностей. Полуфинал Кубка Испании. Молодой Месси, 19 лет, решает заявить о себе всему миру футбола. Он эффектно обводит двух игроков Хетафе и забивает мяч в ворота соперника. Обводка за обводкой, словно в повторении гола Марадоны 30-летней давности. Половину команды пытались остановить Лео, но его уже было не остановить. Это не просто техника, это момент, когда талант становится судьбой. Кубок Франции. Лион против Седана. 2007-2008 год. Штрафной удар с 37 метров. Штрафной пробивает Жуниньо Пернамбукано. Любой другой футболист и тактик предпочел бы навесить в штрафную. Но у Жуниньо были другие планы. Он видел мяч в сетке. Жуниньо бьет, и вы только посмотрите на траекторию мяча. Сначала он летит вверх, затем вправо, меняет направление влево и вдруг падает в угол. Каждый удар Жуниньо – это новая формула футбольного безумия. Это был единственный забитый мяч в том матче, а далее победа в финале Лиона над ПСЖ. Манчестерское дерби, Юнайтед против Сити, счет 1-1, напряжение максимальное. На 78-й минуте этот момент войдет в историю АПЛ. Ну не зря же этот гол назвали голом десятилетия. Нани подает штрафную, мяч летит чуть позади Руни. Руни разворачивается спиной и совершает удар, о котором будут говорить поколения. Этот удар через себя стал символом красоты футбола. Товарищеский матч Швеция-Англия в 2012 году в честь открытия нового стадиона в Стокгольме Friends Arena. Златан относится ко всем матчам очень серьезно. Он уже сделал хэт-трик и на последних минутах гол, который является проявлением дерзости, техники и смекалки в одном движении. Когда другие ждут пас, он делает удар через себя с 30 метров. Гол, который сделал товарищеское противостояние настоящий вызов стране. Каждый из этих голов – это не просто гол. Это история, моменты, риск, решение, в которой человек лишний раз доказывает, что границы существуют до тех пор, пока их кто-то не разрушит. А чтобы не пропустить будущие выдающиеся голы, смотри футбол на Freedom Media по подписке 5 тенге на 30 дней во Freedom Super App.